15 .02. текущего года в отделении полиции на станции Криворог главное поступило сообщение о том, что на станции Криворог в двух релейных шкафах обнаружено отсутствие 25 аккумуляторов резервного питания, которые в свою очередь питают светофоры, а те в свою очередь отвечают за безопасное движение составов. Выходом на место происшествия, отработкой места происшествия было выяснено то, что с двух мест были украдены, действительно украдены эти известными лицами аккумуляторы. Немножко парализована была работа железной дороги. Но, тем не менее, работники дистанции сигнализации связи восстановили эту работу. Все работало в штатном режиме. В ходе отработки места происшествия, прилегающей территории, работниками полиции, криминальной полиции, было выявлено, то, что данному кражу совершили три местных жителя кривого Рога, которые, кстати, работают в этой, на железной дороге в отделении э, Кривоской дирекции сигнализации связи которые отвечают за обслуживание вот этих механизмов, прочее, и находясь на рабочем месте, решили украсть эти аккумуляторы с целью дальнейшей их реализации на незаконно действующие пункты приема металлолома. Примерно сумма материального ущерба составляет около 11 тысяч гривен. На сегодняшний день часть вещественных доказательств изъята, данные лица изобличены, возбуждено криминальное проводжение производства по статье 185 части УК Украины.